В общем, всем, ребят, с вами Гахард, и сегодня мы будем... Я покажу вам такую небольшую фишечку в Minecraft Pocket Edition 0.12.1. В принципе, 0.11.1 она возможна. Это костер. Вот такой вот костер. Даже огонечек чуть-чуть. Вот он. Сейчас, давай. Огонечек. Ну, я думаю, многие знают, как ее делать, но кто не знает, я вам сейчас, в общем-то, покажу. Так. Летим куда-нибудь вот сюда и тут эту штучку делаем. Мы ставим, как ее сделать? Мы ставим сначала факел и короче, и любую разновидность лодки. Кстати, там у нас было темное дерево, а тут у нас будет светлое. Это у нас тропическое. И мы берем и ставим лодку прямо на факел. И так мы делаем очень много. То есть вот так по кругу. Крутимся и ставим, крутимся и ставим, крутимся и ставим. Ух, немножко тут скосим. Так. Ну и вот, собственно. Все готово. Это еще так, изображается такая типа доска и оттуда огонь. Вообще просто супер. Ну это еще можно как использовать в том случае, если вам нужен торт. Потому что для торта это тоже подходит, такого шоколада. Ну, если настолько сделать. И вот так вот скушать. Ну, такая мини-серия была. Конечно, все знают эту фишечку, но я решил просто показать вам ее ради интереса. Чтобы хотя бы какое-то видео у меня было на канале. Уже, мне кажется, 2 минуты где-то прошло с того момента, как я начал снимать. Ну, в общем, на этом у нас все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Ну, конечно же, мало лайков будет от того, что я снял такую маленькую серию. В принципе, у меня все серии маленькие, но это у нас все. Всем удачи и всем пока.